Всем привет! Решил заснять это видео, так сказать, для таких же стёбнутых, как я, которые решили купить спортинвентарь в виде красача. Ну, в моем случае Suzuki RMZ 250 2006 года на корбе еще. Вот. Я его взял для простых покатушек в лесу, скажем так. Ну, не таких, чтобы дубасить в отсечку. Просто средние покатушки. Вот. Каждая у меня покатушка это по 3 часа, не больше, обычно 3-4. Вот. И опять-таки все, кто такой вид транспорта берут себе, учитывайте тот факт, что вам за ним надо глаз да глаз. Вот. Все время обслуживать, все время. После каждой катки его надо обслуживать. В моем случае я его взял, и все, что я обслужил в нем, это опять-таки полностью залил охлаждайку другую, масло хорошее залил, карбы перечистил, прогрессию перечистил, поменял, ремкомплект, подшипники в колесах поменял, сальники, пыльники, вилки поменял, траверс верхнюю поменял, потому что она лопнутая с той стороны была. Ну, короче, все работало, все классно было, все было хорошо. И тут перед очередной каткой вчера случилось, все было хорошо в начале, все, масло есть, вода есть, все супер, поеду я кататься. И, как всегда, фиг знает куда в лес забрел. И тут случилось непредвиденное, случай такой интересный. В этот момент я не дубасил, не летел, я ехал, не сильно быстро, не на больших оборотах. Он бац, резко заглох, с небольшим шкреготом в двигателе. Я не стал грешить на него, потому что когда я его брал, по словам человека, что я его продавал, голова тут новая, она даже по цвету отличается. И поршень там новый. И он на этом поршне проехал 20 моточасов. Вот интересный момент. Я его реально когда брал, там было 20 моточасов. Я на нем отъездил реально немного. Вот сейчас там 31 моточас, 11 моточасов. Вообще ни о чем. Вот. И тут случился прикол. У меня двигатель стал, и все. Киком я его первый раз, думаю, не пойму, там что-то, куда-то он упираться стал. Что за фигня? Раз попробовал тыкнуть, не получается. Я ж по дурости, давай попробую завести. Я же в жопе где-то в лесу. Тыкнул, завелся, он завелся на секунду и опять заглох. И все, больше я стартер не смог двинуть вообще. Он стал как вкопанный. И все. Я и дальше его не мучил. Буду разбирать, смотреть, что внутри, и расскажу. Опять-таки, берете, ребята, такой байк, скажем так, будьте готовы ко всему. Вот. Спортсмены, то понятно, те, которые на трассе гоняют, у них там обслуживание капитальное, там после каждой гонки они двигатель перебирают, но мы люди простые. Вот. Нам в лесу только погонять и все. Вот. В общем, сейчас разберу хоть что-то и продолжим. Я его и разобрал. По времени у меня ушло в районе часа, чтобы вот так его разобрать аккуратненько, нежно. Туда все равно песочек, я уверен, что попал, но я солью масло, промою, попробую. Пока я не знаю, кстати, по поводу, буду ли я его колоть полностью или нет, снимать. В общем, нервничал, переживал, что все что угодно может быть. Думал, голова, клапан выпал. Нет, все на местах. Думал, цилиндр этот похреначил. Гильзу. Нет, чистенькая, красивенькая, внутри. Небольшой нагарчик вот такое. Красивенькое. Вот, и тут, думаю, посмотрю на поршень. Поршень целый. Видно, что он не супер старый. Вот. Какие-то насечки вон еще есть, видно, вон напыление вон еще. Но тут один момент. Я смотрю, что-то одно из кольцом маслосъемное, по центру кольца нет. По центру кольца нет. Это раз. Во-вторых, шатун он ходит, коленвал шатается. А стартер так и не двигается.
А значит, это колечко где-то там. Вот как-то так. Ну, блин, ну это больше. Это радует, потому что поршень, блин, стоит в районе $100. Цилиндр этот весь в сборе, я уже молчу. Там, бляха-муха, если в гривнах, то ну, 16-17 он стоит. Смотрел в инете. Вот. Ну, поршень, конечно же, я сниму. Его тут почищу от нагарчика. Аккуратненько. Я его буду ставить обратно, потому что, ну, он понтыж проехал. Цилиндр, видно, новый, действительно. Человеку, который его покупал, он меня не обманул. Но, блин, вопрос. Куда делось кольцо? И почему оно упало, спало? Если б я вжаривал как ненормальный, да нет. Вообще. Буду искать. Найду. Расскажу, что там. Вот еще один момент. Вот что я заметил тут. Такой небольшой анализ. Если бы тут было кольцо вообще, то тут зверские насилия были бы на этом поршне. Так намеков на него вообще нет. Такое чувство, что тут вообще завтыкал владелец, бывший, его сюда поставить. Опять-таки, если бы оно вылезло, то и цилиндр бы похреначило. Да нет, все целое. Грязь какая-то там, фигня. Вот. И я обнаружил один момент. У меня шатун заклинило. Его реально заклинило. Вот пытаюсь крутить, он заклинивший. Обратно он крутит, а в эту сторону. Опа, и стал. О, опять крутит. В общем, я так понимаю, подшипник между шатуном и коленвалом пришел в негодность. Ну, у нас это в Украине $200 шатун в сборе с подшипником. Не знаю, буду смотреть, в каком состоянии там этот шатун с внутренней части. Может просто поменять подшипник. Но это глупо. Если менять, то новое ставить. Тем более тут такие обороты. Вот. Придется все же колоть его. Колоть. Смотреть шатун. И в магазине его заказывать. И менять. О, как-то так.